Здравствуйте, доктор! Здравствуйте. Вновь на повестке дня тема кашля. Волнует кашель и его сочетание с прогулками. Вот, собственно говоря, письмо. А можно ли при кашле гулять? У нас уже месяц бронхит, сидим дома. И все вокруг, особенно бабушки, в один голос говорят, что нельзя. А что же делать? Что я вам посоветую? Наверное, если вы будете и дальше сидеть дома, так бронхит у вас точно никуда не денется. На самом деле ребенку, у которого бронхит, у которого есть проблемы с функционированием слизистых оболочек дыхательных путей, такому ребенку чистый воздух, свежий воздух, воздух улицы намного нужнее, чем ребенку абсолютно здоровому. Понятно, что есть острый период болезни, когда реально плохо. Когда не то, что не до гуляний, когда вообще дышать тяжело, когда высокая температура, когда нет сил, аппетита, когда все переживают, чем все это кончится. Ну да. Мам, Но потом начинается период выздоровления. Понятно, что гулять можно по-разному, но свежий воздух однозначно необходим. Что я имею в виду под словом «по-разному»? Понятно, что если ребенок на улице побегает, пропотеет, у него пересохнет во рту, это придет к загустеванию слизи, он начнет кашлять еще сильнее. Помнишь? Но спокойно посидеть с бабушкой на лавочке, почитать книжку, мирно погулять по парку, держась за руки. Можно, в конце концов, если детеныш маленький, усадить его в родную прогулочную коляску и погулять с ним на свежем воздухе. Резюме. Всегда, когда есть кашель, ребенку свежий воздух жизненно необходим. Понятно, что если высокая температура, то вы в доме. Но чем быстрее после нормализации температуры вы окажетесь на свежем воздухе, тем быстрее произойдет выздоровление. Понятно, что мы имеем в виду действительно свежий воздух. Если вы живете рядом с химкомбинатом, возможно, на улице хуже. Если 40 градусов жары или 30 градусов мороза, наверное, в такую погоду можно побыть дома. Но на Украине встречается такое не очень все-таки часто, хотя чаще, чем хотелось бы. Тем не менее, кашель – это не противопоказание, а прямое показание к пребыванию ребенка на свежем воздухе. Главное – не допускать избыточной потливости на улице, что приведет, естественно, к ухудшению работы слизистых оболочек. Если это понятно, да! Немедленно берем ребенка под мышку и идем куда? Гулять. На свежий воздух. Там и будем кашлять. И поверьте мне, гулять и кашлять, значит, кашлять будем намного меньше. И легче станет совсем скоро. На свежий воздух, на прогулку. Идем гулять. До свидания, доктор.